Стиральная машина стучит как отбойный молоток. Для этого нужно подобраться снизу и закрепить сливной шланг. Это он стучит об боковую стенку и издает такие звуки. Происходит это из-за некорректной и неправильной установки сливной помпы, то есть самого сливного шланга. Нужно, чтобы он шел изгибом вниз, тогда он не будет доставать до боковой стенки в момент отжима. Устанавливайте правильно сливной шланг, закрепляйте хомутом и будет работать. Пока!